Друзья и гости, всех приветствую на своем канале. Сегодня мы будем готовить пиццу с апельсином и бананом. Приступаем готовить. Сейчас будем готовить опару. Столовая ложка дрожжей без горки. Соль пол чайной ложки. 5 столовых ложек с небольшой горкой сахара 4 столовые ложки подсолнечного масла добавили 200 грамм теплой воды хорошо перемешали оставим на 5 минут пока не появится пена вы видите, пена появилась. Сейчас будем добавлять 400 грамм просеянной муки. должно получиться мягкое липкое тесто. Накроем пищевой пленкой, поставим в теплое место и будем ждать, пока тесто поднимется. Тесто хорошо поднялось. Руки смазали подсолнечным маслом и будем выгружать тесто на стол. немного замесим тесто, чтобы не липло к рукаву. Тесто наше немножко липкое, мы будем смазывать мукой и будем раскатывать в размер нашего противня. Тесто раскатали, положили на противень, предварительно посыпанный мукой. Сейчас накроем пищевой пленкой, чтобы оно не обветрилось. И пусть тесто наше отдыхает. Тесто отдыхало 15 минут, а тем временем мы почистили, порезали бананы и апельсины. Смажем основу яйцом. Сверху посыпем немного сахаром. И немного посыпем корицей. Бананы в сахаре будем обмакивать с двух сторон и выкладывать на противень. Также обмакиваем апельсины в сахаре с двух сторон и выкладываем на противень. Пицца запекалась у нас в духовке 50 минут на самом маленьком огне. Это приблизительно 120-130 градусов. Вы смотрите по своей духовке. Кому понравился рецепт, поставь лайк, напиши комментарий. А мы еще увидимся. Пока-пока!